на базе Черкасского государственного технологического университета. Мы проводим областные соревнования с мини-футбола среди юношей. То есть это областные спортивные игры среди высших учебных заведений типа института университета. То есть сегодня у нас приехало пять команд. университет именно имени Павла Тучина, Черкасский институт Ой, ну, банковское дело, черкасский государственный технологический университет на базе которого мы проводим эти соревнования, также есть черкасский институт пожарной безопасности. Черкасский национальный университет имени Богдана Хмельницкого. То есть сегодня мы определяем победителя, который может потом в дальнейшем представлять нашу Черкасскую область на четвертых спортивных играх Украины студентов которые по футзалу, которые будут проходить в сентябре месяце уже 2016 года. То есть наша цель наших спортивных игр – это завлечь нашу, студенческую на спортивную работу, а также чтобы представляли нашу Черкасскую область на всеукраинском уровне на четвертых спортивных Игр. Поэтому сегодня мы пожелаем как говорится, удачи нашим юношам, пусть победит сильнейшая команда и будем ждать соревнований уже среди девушек, которые будут проходить 27 апреля на базе Уманского педагогического университета.